Всем доброе утро. Да. Можешь что рассказать? Доброе утро. Да. Птички тоже уже проснулись, спали. Эта птица вообще уже не летает. Сидит тут, сидит на дне клетки. Вот. Ну, это одна летает, а тот-то вон, видишь, сидит. Сидит, трусится. Ну, есть он, ест. Сейчас даже зоомагазин, если пойдешь, там таких лекарств нет, ну, в таких зоомагазинах. Это надо ветлечебницу. А ветлечебницы, я не знаю, открыты они или нет. Были бы деньги еще, я бы сходила бы. Да. Это, мне кажется, он уже долго не проживет. А я знаю, где деньги. Только дома деньги. А я знаю, где деньги. Где? Банки? На стиральной машинке. Кругленькие. Так там монетки, Оль. Это же немного денег. Это мелочь называется. Че, Миш, пройти не можешь? Надо закрыть сначала, вот. Ножку подбирай свою, Миш. Вот. Ему там нравится смотреть, как машинка стирается. Кушай, блинчик, не балуйся. Миша тоже. Сейчас стало очень рано ложиться. И сплю прям до 9. Раньше я ложилась 2 часа ночи и вставала в 7-8 утра. Мама! Девочки, Мы дурачимся. Да. Нет, вы, чтобы постель с утра заправить, мы дурачимся. Миша, не ударь аккуратно сзади. Порядок, пойдем наводить? Ой. чувствую кисть. Изнутри огонь. Давайте, давайте. Оля. Не получается ничего. Варя, куда? Не хочу убирать, а весело. Мы пошли в сосуды пробовать. Ты спала, Почему лошадь прыгает? девочки. Раздавишь меня? Я и так плоская скоро буду. Ну как? Уже пробовали. Пойдем постель заправлять. Ну, бардак дома, смотри. Там на детской кроватке сколько вещей висит. Пошли убирать. Потом вы нам... Сейчас он тебе все волосы подергает. Ладно, мы пошли убираться. А Мишке машинки купили, он довольный, да? Ой, они стоили, что, 30 рублей одна, вторая, по-моему, 16. Так, хоть посмотрим, играет вроде. Ой, выпала, иди. Иди тоже лови. Иди полови. Ничего, какие хорошие, да, мыльные пузыри? Вообще нормально. На фикс прайсе вот такие вот большие видели, там 55 рублей, что ли. Хотели взять. Эти я не помню, сколько стоили. Толя, а где тут чек был? Ты что, его выкинул? А где он?
Надули детям шарики. Старались провести стоя на ногах. Один, правда, решил не соблюдать. Второй пошел на кашу. Вот этот самый большой. Ой, лопнет, он аккуратно. Тот в ответ повалил его на землю и атаковал сзади. После серии сокрушительных Он аккуратно. закончился по состоянию пустого. Я вообще боюсь, когда шарики лопаются, не люблю. Мама, такой мутный, я забугаюсь. Это они ковер сделали, машинки катали, мишки. Движение на участке пришлось спешно перекрывать. Водители, не понимая опасности, продолжали выезжать и проезжать через... Касина, не кричи, пожалуйста. Мы, кстати, сделал мишки. Ой, ну какая красота папа сделал. Ой, молодец. Это научим вас и все. Папа, смотри. Давай. Ее лови. И мяч сегодня. И мяч. И мяч. Шарик. Ну, вытащи. И мяч. Давай вот так, смотри. Давай, подожди. Не давай еще. Давай еще. Не, все. Там Миша стоит рядом. Смотри, Миша. Он вчера весь вечер ходил. Все, вон, играй с Мишей. Смотри, Миша стоит. Все, Ань. Я тоже хотела, чтобы ты меня так делал. Мне не рисовал. Миша рисовал, мне нет. Оленька, ты тоже, когда была маленькая, мы тебя также подкидывали. Только выше подкинул тебя. Выше. А почему сейчас? Вот это уже большая, высокая. Ну, айда, попробуй тебя. Айда, попробуем. Тихо. Иди к Денису. Айда, попробуй тебя. Ножки Подоконник. Ноги Ой, пока. этот, Толя, закрой вон там этот. Не, ноги только это. Держи. Нет, вот так вот, да. Руки отпускай. Ой, ноги. И руки отпускай свои. Руки-то мои отпускай-то. Все, довольная. А то Миша кидает, а меня нет, да? И меня. Фонина. Не, ручки мои. Инвестиции в семью. В общем, ездили мы в детский мир за памперсами. Памперсы там стоят. Сейчас покажу, что я купила кашу вот такую, 2 штуки. Потому что мне она в прошлый раз понравилась, которая сиреневенькая была. Вот такую вот коричневую кашку. Яблоко-банан овсяную. Вот вторая такая же мультизлаковая кашка. Хайнз пшеничная.
Так, пюрешка яблоко, творог. Раз в день, и то, ну, не каждый день. Морковочку. Я, кстати, морковку ему такую давала на мелкой терке, тертую. Ест нормально. Тоже яблоко, морковка. Морковки, значит, много взяла. Так, рыбку взяла, горбушу. Так, это что у нас? Груша, творог. Чернослив, творог. Чернослив, яблоко. Взяла ему вот такую пену для ванны, в душе купаться, в ванне, точнее, заплывы делать. И, в общем, ему взяла на вырост костюмчик, но он продавался отдельности, а я собрала такой костюмчик. Штаны стоили 350 рублей. Я взяла на побольше, рост 86, как раз ему на лето. И вот такая кофточка, тоже 86 размер, она стоила 599-600 рублей. Получается, костюмчик мне обошелся, так, 600 плюс 350, 950 обошелся. Вот, хорошенький костюмчик такой. Он такой не тонкий, он с флисом, толстенький. Ну, не сильно толстенький, но штаны тоже, по-моему, флисовые. Нет, штаны обычные. Ну ладно, а кофточка флисовая. Так, взяла еще вот такие вот подгузники, сразу два, чтобы долго не ездить за ними. Трусики, точнее. Четверку мы берем от 9 до 14 килограмм. Так что вот 52 штуки, это значит 104 штуки взяла. Ну, на больше, чем месяц хватит, потому что мы днем иногда без них ходим. Да, вообще ничего не видно. Сейчас на фонарь выйдем, будет видно. Вот мы все вышли на прогулочку вечером, подышать свежим воздухом. Мороженое купили. Вот такое мороженое. Не шоколадное, я не люблю шоколадное. Миха хоть уснул, а то он сегодня вообще капризничал до ужаса. Ой, как угомонили его. Зубки режутся. Я тут веду машинку свою. Вы что, папа, так шутите? Это дочь наша самая любимая. Самая любимая. У меня есть мама любимая. Есть Миша любимый. И ты любимый. А, как мне сказали подписчики, у меня есть еще один сын. Ему 10 лет. Не, в будущем, конечно, подумаю, но сейчас мне еще как-то рановато. Ну хорошо, мать сохранилась тогда. Да? Да, если у тебя уже сын есть. Что-то я, видать, старо выгляжу. Мне не 25, а 45. А мне еще только 25. Это я тебя должна была в 15 родить. Всем доброго вечера. Я подстригала Толик, у меня вся футболка в его волосах. Он сейчас моется. Посмотрим, как я его подстригла. Просто то денег не было, то времени не было ходить. А сейчас никуда не пойдешь, потому что парикмахерские закрыты. Пришлось самой его покромсать. Первый раз, конечно, стригла, не знаю. Я решила под руки сначала подстригала, потом под расческу. Думаю, ладно, посмотрим. Вот столько волос у него получилось. Я ему срезала все, что можно было. Оставила челку, но это как-то, ну я не знаю, челка неровная. Ну как на первый раз, я думаю, пойдет. Тем более у него волос было столько, это ужас просто. Еще я вам хотела сообщить очень печальную новость. У меня погибла птичка. Погиб тот мальчик, который был плохой. И вот осталась одна птичка. Это девочка.
Я скоро поеду ей за мальчиком, за парой, потому что они по одному не живут. Им становится одиноко, скучно, они тоже могут от этого умереть. Потому что, по идее, они не разлучники, они живут только в паре. Вот такие дела у меня не очень. Я еще хотела сказать, у меня несколько дней назад пропала кошка. Она же мне насрала на диван, написала. И я ее психанула на балкон. Ну, на ночь оставила. Там как бы не холодно, у меня там животные живут, кролики и морские свинки. И вот думаю, пусть она там с ними потусуется. А утром, днем, в общем, мы проветривали, смотрим, кошки нигде нету. Искали, потом после работы приехал. Ой, не после работы, я не помню, куда мы так в тот день ездили. Ну, в общем, куда-то ездили по делам и смотрели, звали, кошки тоже нигде нету. Вот, кошка, походу, со 2-го этажа сиганула. Там у нас одно стекло разбитое было. С 2 сторон, сверху и снизу. Ну, я вам потом покажу, через какую дырку она могла. Хотя странно, у нас окно открыто было до этого. Она за птичками охотилась и не выпадало ничего. С чего она вдруг ночью решила. Ну, может, и утром, я не знаю. О, жалко кошечку. Вон даже еда ее осталась. Вот тут вот. Мисочки не убирала. Не видно. Вот такая печалька. Это я сейчас столик остригла, сейчас стирку сразу закину просто постираться. И это сейчас выкидывать буду.